Иран надав россиянам ракеты. Становляют вони загрозы, загрозу? Они прям планируют саме этими ракетами нас обстреливать в ближайшее время? Да, главная их точка, это, конечно, сейчас они будут реализировать Киев. Главное, вот уничтожить Киев, как бы приговорить его. Львов сейчас будет все время лететь. Будет лететь на Одессу обязательно. там будут кошмарить Днепр. Обязательно Кривой Рог, где родился Владимир Зеленский, да. Віті города будуть кошмарить усі людина, або ще всі в Харків по Харкову і далі пытаться питатися на насісово деті в просто уничтожать город, Они хочуть вообще стереть стільки різні це А як щодо українсько-іранських відносин, як Україна поставиться до цього? Бо говорили: якщо побачать, що іранські ракети летять на Україну, то наші відносини будуть розірвані. Да, кстати, у меня один из клиентов был посол в Иране, я не помню в каком году. Я бы тоже сделал натальную карту, дорогие друзья. Поэтому, кто еще не сделал натальную карту у астролога ссылочка под описанием этого видео. Вот. Поэтому, видите, даже у меня есть послы Ирана, натальные карты и годовые соляры, в том числе, чтобы узнать свою лучшую судьбу, королевский карту сделать. Но вы же должны понимать, да, что действительно сейчас такая вот ситуация напряженная что в конечном итоге мы можем оттуда забрать своего посла, особенно после того, как стало известно, что значит, получается, баллистические ракеты, такие Иран передал в Москву, они уже там находятся, и, конечно же, они могут бить по Киеву, а, к сожалению, их отразить будет практически невозможно, потому что мы не имели с ними дела, у нас не настроены патриоты на это, найти именно модификацию этих ракет, и мы можем очень пропускать удары, в том числе и по правительству квартал. Ну, Тем более, что американцы на этих днях заключили за спиной у нас в очередной раз мир и мирные договоренности с Российской Федерацией. И как вы слышали от, значит, от человека, похожего на Владимира Путина, но ну, вы должны понимать, что это не Владимир Путин, от слова совсем, что он согласен на, на мирные переговоры по Стамбульскому формату. Поэтому опять начинается Та же самая ситуация, абсолютно провальный Рамштайн случился, куда приехал Зеленский, нам ничего не дали, мало того, что и запретили бить по Москве, как сказал Зеленский, а значит, этот, значит, главный военный значит, Лой Тостин, это есть такой в Соединенных Штатах Америки, вообще сказал, что атакам самим запрещают бить по Москве, по Российской Федерации. У нас есть наши дроны и наши ракеты, которые мы сами воспроизводим. Бейте, бейте по Москве, по не важно. А больше мы как бы не даем да, вам ни, ни одной единой возможности да, в конечном итоге каким-то образом напугать Москву. Короче, то, что планировалось Зеленским, сделать подарок на День Москвы от, от нашей страны, Украины, ударить по Москве, День Москвы, кстати, сегодня начинается, они а это дело праздновать, а эйфория у них будет завтра день Москвы. А, короче, нам запретили, в том числе Луи Тустя, а мы самое главное, с его гений, а есть такой у них Соливан, который нам запрещает все, сидит на зарплате Кремля, и он является главным значит, стратегом, и является его должность значит, министр типа национальной безопасности Соединенных Штатов Америки при Байдене, который давно-давно уже ничем и заниматься, и отдыхать себе на пляже в Калифорнии. Поэтому сложная ситуация. Опять за нашей спиной договариваются о мире и о капитуляции Украины. А потому, что вот именно на этой неделе произошло соединение Черной Луны и Нерой в весах. Это ложный мир Путина, да, или человека, похожего на Путина. И Запад ведется на это все дело. Мы же все понимаем, что Российская Федерация хочет дотянуть До перевиборам президента Сполучених Штатів Америки, вони мріють, щоб став цим президентом Дональд Трамп. Періодично з їхніх уст проявляються ці фрази про ядерну зброю, про перетин червоних ліній, в якому стає взагаліться ядерна зброя у росіян. В сучці є, що цей образ назв сама опасна ситуація, там вибух какой-то атомної станції, да, от особливо менускує. Миркутская... беспокоит, да. то это действительно может быть э, э, в ближайшее время у нас возвращение в Козерог. Это, пункт, это ядерная боеголовка. Да, состоялась 2 сентября, но он будет находиться до 17 ноября в Козероге. А это хвост рыбы, понимаете, там, или хвост кометы вот такой, градус зодиака 30-й Козерога. К нам еще подлетает комета, дорогие друзья, и мы находимся в коридоре затмения. 17 сентября у нас Первое затмение будет лунное, и 2 октября сатанинское солнечное. Ну и яркая комета, а это бич Божий, всегда в древности считалось, если она к нам подлетает, что может что-то ужасное случиться. Как вы помните, Чернобыль взорвался, когда комета Галлея к нам подлетела, и одновременно было лунное затмение. Вот это будет вот у нас вторая половина сентября, первая половина октября. Дорогие друзья, если что-то негативное произойдет, что-то взорвется, то в ближайшее время. А, да, ну, я даю всего лишь 5, максимум 10% вот этой экстремальной ситуации, потому что, а, вы же понимаете, для чего была недавно статья напечатана в расследовании каком-то, да, там, российском, и показали, типа, вскрыли детей, что мы знаем, где они находятся, и если что, мы их убьют. Просто они как бы на детях Путина показывают, мы все знаем, где вы все находитесь, да, мы все знаем, Братья Ковальчуки, которые, дорогие друзья, они не хотят продлить, значит, не мертвому Путину возраст, а себе. Им тоже за 70 лет, они тоже глубокие mm -hmm. старики. Кого не взять там, понимаете, из этих всех? Там самый молодой Медведев, которому 60 с чем-то лет. Понимаете, в чем дело? А всем остальным за 70 лет давным-давно. И кого-то не вложен эликсир молодости, чтобы они дальше, значит... Значит, занимались рейдерским захватом, в том числе и Украины. Понимаете, почему они хотят Донбасс себе оставить? А потому что там даже было издание недавно вышло, 14 триллионов долларов весь запас на Донбассе находится вот этих всяких значит, полезных веществ, да, то есть которые они могут в конечном итоге продавать за границу. Там и сланцевый газ, там у нас и Литий, там все что угодно можно найти, редкоземельные. Там их и шахты, все, что шахты с углем связано. Там много чего есть на 14 триллионов долларов. Зачем вам идти значит, со своими этими местными армиями в Африку, когда у них вот здесь Донбасс, есть, да, им В общем-то, не, не нужны никакие вагнеры. Они так завоевали Донбасс, поэтому там все есть в земле скрыто. Это ж мафия, понимаете? Да. Нафига это так? Херсонская область с Мелитополем и с нашей прекрасной, значит, э, черешней. Зачем он э, Мелитопольская чечет? С ней вообще мало чего срубишь. А вот э, редкоземельные какие-то компоненты, там, э, литий, там, э, значит, э, уголь, э, ну, все эти шахты, разработки, сланцевый газ, это все, Донбасс, да, 14 миллионов долларов. Как бы понятно, за что они воевали, дорогие друзья. Это же мафия, кооператив озера, мафия, мафиози. И они же до сих не полишают эту идею освободить Донбасс. Ну, конечно, захватить Донбасс, это чисто дележ бабла, понимаете, что чем угу и працюют над эликсиром молодости для своих чиновников. Ну всем за 70, кооператив Озера за 70 лет всем, угу. понимаете в чем? Медведев самый молодой, но прожигает алкоголем свою жизнь, никому не рекомендую пить. Поэтому бросайте пить, а лучше всего это делать лунное затмение. Особенно женщинам 18 числа, 18 сентября. А мужчинам лучше всего бросать пить и пить 2 октября в день солнечного. Легче всего может получаться. Ну а кто у меня хочет заказать дуальный прогноз, натальную карту рождения, годовой соляр, профессиональное предназначение ваших детей, эмиграция, какая вам страна подходит многое-многое другое, сколько лет проживете, от чего опасаться в жизни. Ссылочка под описанием этого видео. В Латровском заходите на мой сайт, по вайберу, по ватсапу всегда со мной очень легко связаться, я заступный Шукають ліки вічного життя для Путіна. Російським вченим наказано терміново передати дані своїх досліджень генетичних. Чи дійсно вони там шукають ліки від старіння? І для кого? якщо да, так, не Насправді, Путін давно і знаходиться в морге. Я ти сказала, що в прошлом році. Хто не знає, підписуйтесь на мой канал, вопрос є такою. А, то, что мы видим, мы видим неудавшуюся копию двойника Владимира Путина. Да. А эти все слухи, вот это распространение, а, что у него там есть дети, двое, по, там, типа какие-то, при этом не показали их фотографии. Этих кабаенков мы и так давно знаем о а их существовании. Почему-то третьего кабаенка не показывают, которые говорят, у них шизофрения, поэтому он не живет в одном а, значит, месте на Молдавии со всей своей семьей. Ну понимаете, если папа был шизофреник, конечно же по наследству и шизофрения передается третьему и общему сыну, старший, да, который был сам старшим. Вот и этот кабаенок, ну полный блин, там происходит. А поэтому, дорогие друзья, это все, все, что вы сейчас видите, слышите там, там про его то, что там оказывается не будет есть дети, оказывается. Ну, вот, конечно же, если у него есть дети, он не запустит ядерную ракету, с ним можно иметь дело, с ним можно, конечно, договориться, и даже он на самом деле еще даже не помер, не сдох и не думает, и он думает о том, как бы прожить до 100 лет. Слушайте, дорогие друзья, ну это чисто развод, разводка очередная ФСБ, КГБ, это видно по черной Луне, в соединении с Венерой знаки весов. А весы это всегда переговоры, договоренности, понимаете, идет очередная разводка. КГБ, ФСБ. Главное им выдержать эту, эту ситуацию до да, значит, перевыборов в Америке. И они все надеются на Трамп, что Трамп скажет, все заканчивает войну, все, что остается, где орки остается, отходит Российской Федерации. Да. Быстро вышли из Курской области, то есть он намекает как бы, на, да, максимум мы можем вам вернуть в АЭС и все. И на этом дел, с точки зрения Америки, да, договор будет, задействовано. И самое главное, что собирается Дональд Трамп сделать, это просто в шок, когда я это услышал буквально на этой неделе. Он хочет убрать санкции с Российской Федерации. Вы можете себе представить, просто все санкции, которые только есть, Дональд Трамп собирается убрать. В общем, ну все ясно, чей агент, ну, должны понимать, что Дональд Трамп это агент ФСБ, вернее, КГП, завербованный еще в 1987 году, когда он впервые побывал в СССР. Хотя Путин во час конференции сказал, что он поддержал Камалу Харрис. Ну специально, понимаете, чтобы тень легла, а те люди, которые ненавидят Российскую Федерацию, ни в коем случае не проголосовали за Камалу Харрис. Понимаете, что То есть э, он уже кидает вот этот свой Ужасающий, ужасный, дьявольский шлиф вот уже на Камалу тарится. Видите, прогнозы власти сбываются, не сомневаются в этом. Ну, конечно, я всех президентам предсказал. Я заранее сказал, что Ющенко победит в 2004 году обязательно и что будут на него покушения. Я заранее это был, говорил, Видите, как у зародовали у я В 2010 году. Я сказал, что нет ни, ни единого шанса у Юлии Тимошенко точно как Кирилл Янукович. Хотя его терпеть не мог и всю его политику про московскую, понимаете. Но, видите, я был абсолютно не солидарен с моим учителем Павлом Глубой, который поставил Юлию Тимошенко и проиграл. Как вы помните, со всех утюгов Павел Глоба говорил, что следующий президентом станет белая женщина. Ну, да, я... В газете сегодня можете посмотреть, почитать, где сохранилась, где сказал, что Янукович точно обыграет Юлию Тимошенко. Ну и заранее я Порошенко предсказал в 2014 году. Я заранее еще сказал, буквально еще в феврале месяце, когда Орбиту туха вошли в Крым, что следующий президент Петр Порошенко. И на этот прогноз тоже умоздился.